Ребята, жениться – это самое лучшее, что вы вообще можете сделать в своей жизни. Мы со своей любимой 24/7, всегда вместе, отдыхаем вместе, ложимся спать вместе. Это просто такая радость, это такое счастье, когда мы можем находиться постоянно и везде вдвоем. Садись, милая. Вот, поэтому... У меня есть 5 секунд, чтобы рассказать. Это такое одно. Пацаны, ребята, это просто... У меня нету ни своего мнения, у меня нету ни свободного времени, у меня нету вообще ничего. Мне ничего нельзя, с друзьями никуда нельзя. И вообще ничего нельзя. Поэтому я и говорю, что жениться, ребята, вот что надо. Находиться со своей любимой каждый день, отдыхать вместе, ложиться спать вместе, просыпаться вместе. Любите и будьте любимые. Нет правил, знаков препинания.